Because I fell in love with a girl at a rock show. She said one and I told her that I didn't know. She's so cool, gonna stick it through a window. Everything's better when she's around. Can't wait till her parents go out of town. Fell in love with a girl at a rock show. Привет всем, это Алекс Линч и Lynch English Music, и сегодня мы берем песню Blink 182 Rock Show. Это тот случай, когда слов настолько много, что их приходится разбирать, и вообще нужно понять, что же там поется. Это песня про типичных американских подростков, которые ходят на Vans Warped Tour, знакомятся там, влюбляются и тусуются. Это такой панк-рок фестиваль, который путешествует по всей стране и привлекает очень много народу. В основном там, конечно, выступают всяческие рокеры, панки, а сейчас вообще кто попало. Так вот, песня как раз об этом. Парень пошел на такой фестиваль и влюбился в девушку. Вот и все. Но давайте по порядку, что же там поется. Because I fell in love with the girl at the rock show. Потому что я влюбился в девушку на рок-концерте. She said what, and I told her that I didn't know. Она сказала «чё?», а я сказал, что понятия не имею. Потому что обычно музыка настолько громкая, что люди пытаются общаться, но ничего не слышат и не могут понять, что говорят друг другу. She's so cool, kinda sneaking through her window. Она такая клёвая, что я проберусь к ней через окно, очевидно, в дом. Everything's better when she's around. Всё лучше, когда она рядом. I can't wait till her parents go out of town. Жду не дождусь, когда ее предки свалят за город. И последние слова. I fell in love with the girl at the rock show. Я влюбился в девушку на рок-концерте. Гитаристы. Все играется в ля-мажоре, потом фа-диез-минор, ре, так дважды, и потом еще трижды. Ми, ре, ми, ре, ми, ре. И еще берется ре-бемоль. И снова в ля. Но как играть эту песню, вы можете, собственно, найти, посмотреть на YouTube, роликов тысячи. Теперь немножко по конструкциям. I fell in love with, у нас уже это было, в Wicked Game. Я влюбился. Дословно это упал в любовь. Вот так это выражается в английском. Далее. She said what, but I told her that I didn't know. Это то, что отличает английский от русского, и мы, скорее всего, по-русски сказали бы, что «я сказал ей, что не знаю». Ну, собственно, как переводятся эти слова. Но согласование времен требует того, чтобы вы говорили «I told her that I didn't know», а не «I don't know». Все, что было тогда, остается тогда. Gonna. Going to. Намерение. Собираюсь. Намереваюсь. И, наверное, самая сложная строчка здесь — это данное. I'm gonna sneak in through her window. Вообще слово «through» очень русскому рту чуждо и больно его произносить порой, но старайтесь. «Through» — межзубный «th», никакого «с» или «ф». Так вот, «sneak in» — пробраться, проскользнуть, проскочить. Еще раз. «I'm gonna sneak in through her window. I'm gonna sneak in through her window. I'm gonna sneak in through her window». Далее. «Better». А это то, что опять же отличает американский английский от британского, никакого better, а better. А звучание фактически происходит до звука d. Это такой еле уловимый звук, который опять же отсутствует в русском. Better, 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 better. Конструкция I can't wait till something happens. Жду не дождусь, что что-нибудь произойдет. После till, обычный present simple, все в настоящем времени, например, I can't wait till you guys see this video. Жду не дождусь, когда вы посмотрите это видео. И последнее, снова I fell in love with the girl at the rock show. At the можно произносить именно так. At the, не надо говорить at the. Все это сливается в at the, at the, at the. Надеюсь, вам это видно и слышно. И теперь все еще раз, медленно и на октавку пониже. Because I fell in love with the girl at the rock show. She said what, and I told her that I didn't know. She's so cool, gonna sneaking through her window. Everything's better when she's around. Can't wait till her parents go out of town. I fell in love with the girl at the rock show. Ну и теперь еще раз, быстро, как и надо.
Because I fell in love with a girl at a rock show. She said what, and I told her that I didn't know. She's so cool, gonna sneak it through a window. Everything's better when she's around. Can't wait till her parents go out of town. I fell in love with a girl at a rock show. Вот такой вот быстрый панк-рок. Не все же только в рэпе тараторить. Надеюсь, вам все было понятно. Ставьте лайк, поддерживайте проект и делитесь видео с друзьями. Алекс Линч, Линч English Music. See ya. Because I fell in love with a girl at a rock show. She said what, and I told her that I didn't know. She's so cool, gonna sneaking through her window. Everything's better when she's around. Can't wait till her parents go out of town. I fell in love with a girl at the rock show. Yeah.